Друзья, всех привет! Вот я у своей любимой колоночки сижу. 36 км сегодня сделано. Вот. Я пирую. Хотел вот показать, чем я перекусываю, питаюсь. Вот впервые в Испанию купил вот эту колбасу. Рамон Каро. Вообще лютая, вкуснейшая колбаса. Буду ее всегда покупать. И сырок вот такой вот, смотрите. Вау. Керато. Семикурадо. Вот. Ну и, конечно же, хлебец. Багетик. Багетик, вау. Тоже хорош. Вот. Пирую разделяю пищу с пчелами-медовосами. Вот. Прекрасное дерево дает мне хорошую тень. Ну там вот альберги, в которые я не пойду. Устал от людей, от храпа, от такой беспардонности человеческой, потому что некоторые люди вообще не умеют себя вести, как бы, чисто там бродят, хуярят дверьми, там, знаете, вместо того, чтобы тихо там ходить, бродить, но они по барабану. Женщины это начинают что-то шуметь, короче. Ну, такой движ. Вот. Так что я буду ночевать где-то на природе. Всем пока, всем до новых встреч.